ОГЭ задание 8, ЕГЭ задание 7. Я выздоровлю, они выздоровят. Вот так мы произносим эти глаголы. Но пишем ли? Давайте разберемся. Ударение у нас падает на приставку, то есть на самое начало. Слово достаточно длинное. Часто бывает как? Если мы вначале произнесли отчетливо, то к концу слова у нас уже каша во рту. Проглатываем звуки, и это нормально. Как проверить, как пишется это слово? Убираем приставку и записываем, как это выглядит. Что я делаю в данный момент? Нет, слово «выздоравливаю» нас сейчас не спасет. Здоровею, так? Он или она здоровеет, ну и, соответственно, они здоровеют. А теперь просто добавляем приставку. Вот так эти слова пишутся. Говорим «выздоровят», а оказывается «выздоровеют». Вот так.